На мой YouTube канал. Я всегда готов разъяснить сложные юридические вопросы простым и понятным языком, и сегодняшний стрим посвящен громкому делу Вячеслава Зинченко, которого обвиняют в убийстве Ирины Фарион. Это дело привлекает огромное внимание, и вчерашнее судебное заседание представило ключевые доказательства, которые требуют тщательного анализа. Мы глубоко погрузимся в детали дела, в позицию обвинения, рассмотрим видеодоказательства и обсудим юридические последствия того, что мы увидели в суде вчера. Мне прислали видеофрагменты из заседания, и я разберу один из этих фрагментов шаг за шагом, основной, предлагая свою профессиональную юридическую точку зрения. Также мы критически оценим позицию обвинения, сосредоточив внимание на ее слабых местах и несоответствиях, придерживаясь при этом украинского правового принципа презумпции невиновности. Видео продлится немало, минут 20-25, так что можете взять кофе, устроиться поудобнее, и давайте начинать. Если мой анализ вы сочтете полезным, не забудьте поставить лайк, подписаться на канал, включить колокольчик для уведомлений, комментируйте, донатьте, реквизиты в описании будут и в первом закрепленном комментарии. Поехали. Вчера, 18 июня 2025 года, состоялось очередное заседание по делу Вячеслава Зинченко. Основное внимание было уделено видеодоказательствам, представленным стороной обвинения, которые по их утверждению, по утверждению стороны обвинения, подтверждают их позицию. Как юрист я обязан тщательно изучить эти доказательства, не оставляя без внимания ни единой детали. Обвинение утверждает, что Зинченко ответственен, виновен в убийстве Ирины Фарион, и указывает на конкретный видеофрагмент как на краеугольный камень своего дела. Давайте разбираться в ситуации. На этом видео, которое является краеугольным камнем позиции стороны обвинения, это видео фиксирует момент убийства. На нем видно, как человек, которого обвинение считает Зинченко, проходит мимо автомобиля во дворе дома на Масарика 3 в городе Львов и входит в арку между домами, между подъездами 5 и 6 дома. В то же время свидетель по фамилии Дума появляется у своей машины, открывает багажник, достает бутылку с водой и начинает мыть руки, поливая их водой у травки. Затем раздается звук, который обвинение описывает как звук, похожий на выстрел. Дума реагирует, поворачивает голову, осматривается, а затем бежит. Не очень быстро, но бежит к месту, где позже было найдено тело Ирины Фарион. После этого Дума достает телефон, и предположительно цель этого доставания телефона – это вызов скорой помощи или полиции. Эта последовательность событий, по мнению обвинения, связывает Зинченко с преступлением. Ссылку на видеофрагмент, описанный, я тоже размещу в описании. Она позже появится и в подсказке. Когда я этот стрим буду форматировать как видеозапись, так тоже я туда включу прямо целиком этот фрагмент. А пока я о нем просто упоминаю.
Вот. Поэтому связан ли Зинченко с убийством, с преступлением, как это утверждает сторона обвинения? Так ли это? Разберем доказательства с юридической точки зрения, начиная с так называемого звука выстрела, в кавычках. Дело обвинения во многом опирается на звук, зафиксированный на видео, который они называют похожим на выстрел. Прокурор Данылев сама осторожно подбирала слова, отметив, что это звук, похожий на выстрел, а не однозначно выстрел. Эта оговорка, друзья, крайне важна. И вот почему. Согласно украинскому законодательству, в частности статье 62 Конституции, презумпция невиновности является основополагающим принципом. Это означает, что любые сомнения или неясности в доказательствах должны трактоваться в пользу обвиняемого. Обвинение обязано вне разумных сомнений, что звук на видео действительно является звуком выстрела и напрямую связан с действиями Зинченко. Однако никаких судебно-аудиоэкспертиз и свидетельских показаний экспертов, подтверждающих, что это именно звук выстрела, обвинение не представило. Без таких доказательств утверждение обвинения о том, что этот звук якобы является звуком выстрела, остается спекулятивным, друзья. Рассмотрим альтернативное объяснение этого звука, пояснение этого звука. Когда я просмотрел видео, звук, записанный в видеофрагменте, напомнил мне нечто совершенно иное, друзья. Ну, например, хлопок пробки от бутылки шампанского в то время, когда эту бутылку открывают. Ну, или, может быть, даже звук выстрела помпового ружья. Игрушечного или натурального, но не огнестрельного. И вот эти вот альтернативы, они вполне вероятны, поскольку обвинение их, пока не может опровергнуть никакой экспертизой. Например, представим ситуацию, когда кто-то поблизости вдруг начинает открывать бутылку шампанского и раздается громкий хлопок. Реакция свидетеля Думы, поворот головы, осмотр окрестностей легко объясняется любопытством. Он думает, что, возможно, где-то происходит праздничное событие. Может быть, Фарион перед отъездом, решила открыть шампанское и кому-то налить. То есть никакой мысли о каком-то насильственном акте в голове Думы нет, друзья. Почему это важно? Потому что неспособность обвинения однозначно идентифицировать звук как выстрел подрывает их версию событий. Если звук может быть чем-то столь безобидным, как хлопок вылетающей пробки из бутылки шампанского, вся основа видеодоказательства рушится. Суд обязан трактовать эту неопределенность в пользу Зинченко, что означает, что звук нельзя рассматривать как доказательство выстрела. Более того, поведение Думы подтверждает эти сомнения. Он не реагирует паникой или страхом, как можно было бы ожидать при звуке выстрела. Вместо этого он с любопытством осматривается, а затем движется, причем бегом к месту происшествия. Это может указывать на то, что его привлек менее тревожный звук. Например, хлопок открывающейся бутылки шампанского и готовящийся праздник. Зависимость обвинения от этого неоднозначного звука – слабое место в их деле, и оно не соответствует
друзья, высокому стандарту доказывания, требуемого в уголовном процессе. Теперь обратимся к другому ключевому аспекту дела обвинения. Предполагаемому мотиву, связанному с национальной ненавистью, согласно части 2 статьи 115 Уголовного кодекса Украины. Обвинение утверждает, что действия Зинченко были мотивированы национальной враждой, ссылаясь на видео, якобы опубликованное российской нацистской группой White Power, которая якобы взяла на себя ответственность за убийство Фарион. Это видео распространяется в Telegram, и оно якобы показывает момент убийства, включая крик перед звуком, похожим на выстрел. И финальный кадр с красным автомобилем у столба, где было найдено тело Фарион. Обвинение утверждает, что это видео подтверждает их теорию о причастности Зинченко, возможно, связывая его, Зинченко, с этой группой. Но давайте разберем это утверждение стороны обвинений. Во-первых, видео White Power вызывает серьезные вопросы о его подлинности и релевантности. Крик, слышимый перед предполагаемым выстрелом, это важная деталь. В видеодоказательстве обвинения, представленном в суде, нет никакого крика перед звуком, похожим на выстрел. Если бы видео White Power действительно фиксировало момент убийства Фарион, крик был бы слышен и в видео, представленном вчера стороной обвинения. И Дума среагировал бы на него, на этот крик. Однако Дума поворачивает голову после звука, то есть только после звука, похожего на выстрел, что указывает на отсутствие крика. Это несоответствие поведения Думы указывает на отсутствие крика перед звуком выстрела. И это несоответствие предполагает, что видео White Power может не отражать реально момент преступления. Оно могло быть сфабриковано или снято в другое время, возможно, 20 или 21 июля 2024 года, в качестве пиар-хода для повышения известности группы. Без судебной экспертизы, друзья, подтверждающей подлинность видео, например, проверки временных меток или метаданных, опора обвинения на видео White Power является спекулятивным. Кроме того, обвинение не предоставило доказательств, напрямую связывающих Зинченко с White Power или националистическими мотивами. Утверждение о национальной ненависти по части 2 статьи 115 требует конкретных доказательств умысла, таких как высказывания, связи или действия, демонстрирующие враждебность. Попытка обвинения связать Зинченко с этой группой кажется натянутой, опирающейся на неподтвержденное заявление третьей стороны, а не на прямые доказательства. Это существенный недостаток стороны обвинения и их позиций. Поскольку такая позиция не соответствует бремени доказывания, необходимому для столь серьезного обвинения. Вернемся к действиям свидетеля Думы на видео. Его поведение играет центральную роль в версии обвинения, поскольку они утверждают, что оно подтверждает время предполагаемого выстрела. Однако, как я отметил, реакция Думы, поворот головы и бег к месту происшествия не доказывает однозначно, что он услышал выстрел. Его любопытство могло быть вызвано любым громким звуком, например, хлопком пробки шампанского или другим окружающим шумом. Кроме того, отсутствие крика в видео обвинения подрывает их хронологию событий. Если бы крик прозвучал, как показано в видео White Power, Дума и другие свидетели поблизости
вероятно, отреагировали бы на него до предполагаемого выстрела. Отсутствие такой реакции говорит о том, что видео обвинения не согласуется с версией White Power, что еще более ослабляет позицию стороны обвинения. Это приводит к более широкой критике подхода обвинения. Они выборочно используют доказательства, чтобы подогнать их под свою версию, игнорируя несоответствие. Убедительное дело потребовало бы подтверждения из нескольких источников, дополнительных свидетелей, судебной экспертизы или вещественных доказательств, таких как гильза или следы пороха. Вместо этого обвинение в значительной степени опирается на одно неоднозначное видео и неподтвержденное заявление третьей стороны, что не выдерживает проверки в свете презумпции невиновности. Еще одна деталь заседания привлекла мое внимание. Статус юридической команды Зинченко. Не было официального подтверждения, что Зинченко отказался от своего адвоката Юрия Немировского, и слухи о возможном отказе, которые мной были озвучены в предыдущем видео, остаются лишь слухами, возможно, раздутыми для пиара или создания путаницы. Как юрист я должен подчеркнуть важность стабильной и надежной команды защиты в деле такой важности. Также есть неподтвержденная информация о третьем адвокате Вороняке, якобы связанном с сомнительной деятельностью, включая прежние связи с прокуратурой Ивано-Франковской области, является выходцем и прокурор Петлеваны, и неподтвержденные обвинения Вороняка в коррупции или личных аморальных поступках. Пока я не могу комментировать эти утверждения без дополнительных доказательств, и я советую Зинченко и его команде проявлять осторожность. Защита должна охранять адвокатскую тайну и избегать раскрытия конфиденциальных деталей лицам, чья лояльность или честность вызывают сомнения. Это подводит меня к более широкому вопросу о стратегии защиты. Команда Зинченко должна сосредоточиться на разоблачении слабых доказательств обвинения, подчеркивая презумпцию невиновности. Им следует требовать судебной экспертизы предполагаемого звука выстрела, оспаривать подлинность видео White Power и акцентировать отсутствие прямых доказательств, связывающих Зинченко с преступлением. Проактивная защита выявит чрезмерную зависимость обвинения от спекуляций и косвенных улик. Друзья, давайте подведем итоги. Дело обвинения против Вячеслава Зинченко полно пробелов. Звук выстрела в видео неоднозначен и не подтвержден экспертизой, что означает, что его нельзя однозначно связать с преступлением. Видео White Power с криком и сомнительной подлинностью не соответствует собственным доказательствам обвинения, ставя под сомнение их версию о национальной ненависти. Реакция свидетеля Думы неубедительна и может объясняться безобидными альтернативами. Например, защита должна оставаться бдительной, наконец, в управлении своей юридической командой и стратегией, чтобы противостоять слабому делу обвинения. Согласно украинскому законодательству, презумпция невиновности нерушима. Обвинение не справилось с бременем доказывания, и любые разумные сомнения должны трактоваться в пользу Зинченко. По мере развития этого дела я буду продолжать предоставлять обновления и юридические комментарии, чтобы держать вас в курсе. Спасибо, что присоединились ко мне сегодня. Если этот анализ показался вам полезным, пожалуйста, ставьте лайк, делитесь видео, подписывайтесь на мой канал. Пишите в комментариях, что вы думаете о доказательствах обвинения. Есть ли другие аспекты, которые стоит нам с вами рассмотреть? С вами был юрист Валерий Табаков.
До новых встреч. Оставайтесь в курсе и будьте справедливы. Не забудьте, друзья, посмотреть мои предыдущие видео по этому делу и другим юридическим темам. Для последних, самых свежих обновлений следите за мной, подписываясь на мой канал. До скорой встречи!